Всем привет! Я поздравляю вас с Новым годом! В этом видео мы будем делать новогоднюю ёлку из воздушного пластилина. Берем воздушный зеленый цвет. И начинаем лепить. Сначала начнем с делать треугольники. Снизу будет большой. Такой. На середине чуть поменьше. А наверху маленькую. Вот так. Теперь берем коричневый цвет. И сделаем дужку. Вот так. Теперь надо сделать украшение. Вы можете взять любые цвета. Я возьму красный, синий, оранжевый, желтый, бирюзовый, бордовый и ярко-розовый. Вот так.
Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подпишитесь на мой канал и ставьте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока!